Скільки існує вірувань стосовно жінок. От приміром, зустріти жінку, вирушаючи у подорож поганий знак. Жінка на борту поганий знак. Жінка з порожнім відром на борту перед подорожжю – просто лишатись вдома. А що робити самій жінці? Тетяна Ожелевська залишила відро вдома, піднялася на борт справжнього ралійного авто і вирушила у мандри, аби з'ясувати, чи можна так просто взяти і стати ралістом. Я так хочу, я так хочу, пожалуйста, пожалуйста, я видишь, я готова, я в кедах, я променяла свои каблуки, я сняла мини-юбку, я в спортивках, все, я готова, я тоже так хочу, учи меня. Ну извини, все равно твой костюм не подходит. Чего это? Ну, есть одно правило, сейчас мы тебя подготовим. Если ты хочешь быть с нами, советую примерить. А что это? Ладно. Первый раз меня мужчина не раздела, а одел. Та-дам! Я готова. Можно начинать теперь? Но есть одно но. Какое? За костюмчик придется отдать 500 долларов. Сколько? Ну, ты хочешь сказать, спортивка обычная? Это еще недорого. Это мы еще только начали. А, а что еще? Ну, кроме костюма еще существует много как бы экипировки, которые придется тебе купить, если ты хочешь участвовать в ралли. А зачем это нужно? В первую очередь это безопасность. То есть ты хочешь сказать, что там я не горю, ни, не утону, ничего, что да, там в этом костюме? Совершенно верно. Этот костюм он не горит. То есть, соответственно, нужно подать специальное белье, которое не горит. Обувь, шлем. <свистит> а, какие главные переделки а, там, в машине? Потому что я смотрю, что машина у тебя совершенно обычная. Можно любую машину взять для ралли? Ну, в принципе, да, для то есть, украинского чемпионата можно выбрать любую машину. Вот. Данный автомобиль он подготовлен по требованиям класса N4 стандарт. То есть это фактически стандартный автомобиль с небольшими доработками. То есть у меня стоит спортивная подвеска, каркас безопасности, спортивные сиденья, ремни. Ну и то есть по машине сделаны защиты. Все остальное используется ну, полностью в стандартной запчасти, как машина выехала с завода. Хорошо, давайте тогда в двух словах поговорим немножечко о теории. Что такое вообще ралли? Чем оно отличается? Почему не взял? Почему на такая трасса? Почему какие условия? Что должно быть обязательно для ралли? Какие, знаешь, как условия игры? Ралли ну, отличается от многих автоспортивных дисциплин, что в гонке принимает два человека, это экипаж, штурман и пилот. Угу. Вот почему трасса такая? Как бы ну есть разные варианты покрытия. То есть, допустим, у нас здесь грунт, есть гравины, асфальт. Варіантів покриття моря. Головне тривання трасі це, как бы, мабуть, все-таки Она Вона може бути різних чтобы щоб була можливість перекритися виїзду, заїзду, і ти був уверен, що ти можеш їхати на всю силу, і ніхто не приїде тебе. Тож перший урок професійного раліста коштуватиме мінімум 10 тисяч євро. Задоволення, звичайно, не з дешевих, однак такі емоції прескуранту не мають. Вид слив до Дила наконец мои женочьи руки вьют за корма. Я чувствую каким-то маленьким ребенком. Руки. Я сделаю этой девочке горячо. Только если я закрою дверь. Как Хорошо, давай тогда с тобой знаешь как сделаем. Ты мне поставишь как педагог какую-нибудь первую тренировочную задачу. Я надеюсь, что, конечно же, я с справлюсь, потому что я очень старательный ученик. Я тебе предлагаю такой, может быть, банальный, простой, но в то же время зрелищный спорт. Такой спорт, как прыжок с трамплина. Предлагаю... Прыгнуть с трамплина? Да, предлагаю тебе... Ты что, шутишь? Дабы в этом сделать какой-то спор, да, мы выберем людей, которые нам скажут, кто дальше эффект не прыгнул. Если ты выиграешь у меня, то... Ты тренируешься на моей машине целую неделю. Ого! Если выиграю я, то после грязной тренировки ты приезжаешь и моешь купальники мою машину. Ну ладно. если ты выигрываешь у меня, ты выигрываешь у меня, ты выигрываешь у меня, то ты тренируешься на моей машине целую неделю. Если ты выигрываешь у меня, то ты тренируешься на моей машине целую неделю.